Ноу-хау городских коммунальщиков. В центральном районе города по проспекту Ленина и на улице Володарского в клумбы с деревьями засыпают декоративную щепу трех цветов – желтого, красного и коричневого. На упаковке написано: щепа не дает расти сорнякам, впитывает воду, а еще благодаря спецобработке долго сохраняет свои свойства. Однако, по словам рабочих, после зимы щепа, возможно, потеряет свой цвет, и ее придется полностью убирать. Такие работы обычно делают весной в сухую теплую погоду, но не перед снегом. Тем не менее, яркий декор жителям города понравился. Анна Рублева, Петр Лукашин, специально для v1.ru.